Товка, это второй белорусский фронт, под командованием маршала Рокоссовского. Я был командиром стрелковой роты. Угу. Ну что такое пехота и стрелковая рота, это понятно. После партизан, слава богу, что меня даже одной минуты никто не, ну как сказать не проверял из КГБ, это не, не было. А mm -hmm. во мне э, там э, член военного совета один был, значит, я выполнял его некоторые задания, вот, там нужно было достать патроны, потому что бригада не, не имела доставки на самолетах, и вот. Mm -hmm. я, а, а я все это сделал, достал. Так это, знаете он ко мне, видимо, он написал обо мне очень хорошо. Угу. Видимо, он, член военного свет, написал, что мне, когда пришли в Ленинград, стали со мной беседовать, угу. и в КГБ там всех пропускали. Ну понятно, вот. то мы разговаривали, ну, не знаю, пять или семь, десять минут, но ну, не больше. Как-то так, так сказать, спросили, что мы вас посылаем на курсы усовершенствования офицерского состава угу. СПК Ленфронта. И вот там я был три месяца время угу. войны, в 1944 году. А потом попал я вот на второй Белорусский фронт. Так, понимаете, я с револьвером бежал впереди своей роты. Вместе, впереди. Там уже были какие-то стычки вот, в окопах с немцами. А снаряд разорвался за мной, командир моего взвода убил угу. Он сзади был. Да. Поэтому, понимаете, на войне, во время, так сказать, сражений, стычек, э, не знаешь, где тебя убьет. Да. Это такова война, природа ее понимаете? А я бежал впереди, но! И потом, а потом у меня было просто столкновение большое, там один такой же бритый тоже был, танкист, у нас было три танка нам преданы. И вот, значит, они поднимали руки, Эльзаца, Эльза, это 16-летний, 15-летний Гитлер, Юнген. Они поднимали руки, и вот они сдавались. А он стал стрелять по ним. Так я говорю, под там что такое, я там с ним сразился. Нельзя этого делать. Блин, идут очень хорошо. Очень хорошо. В итоге, в итоге я вам скажу, что я бы не мог, увидев глаза и человека немца, в него выстрелить. Ну да, на расстоянии ты как бы стреляешь и не видишь, да? Да, да, да. Понимаете, Война на такое дело. Особенно... А как вас ранило, Николай Алексеевич? А? Как ранило вас? Ну, ранило это э, снаряд. Значит, разрывались, значит, один снаряд упал около подразделения. Где это было? Это, ну, самая большая река. Орд, Одер. Нет, этого. А, да. э, э, Висла? Это Висла, да. Да. Вот там. Такой город есть, Грудзянс по-немецки Гру... Э, э, как он? Грудзянца? Угу. Забыл даже, как по-немецки. Ну, ну. э, вот. Там мы были, я там, значит... Там у меня были столкновения тоже всякие. Знаете, командир батальона мне говорит, там быть э, на... На земле между немецкими окопами и нашими, там двор какой-то немецкий оказался, там семья кричала. Так он потребовал от меня, чтобы я эту семью взял, шашлыки делать. Я говорю, ну вот иди и бери. Это говорю, 20 метров от немцев. Mm -hmm. этот, этот двор. И он действительно послал, я больше его не капитан Ожгов. Вот. Потому что я понимал, что это смерть. Дело все в том, что мы шли на позицию цепочкой. Моя рота. За мной шел Ковалевский его фамилия. Он шел последним, а я предпоследним. Снайпер его убил. А меня около глаза вот выбил только э, часть кор, mm -hmm. снайпер. И вот э, там снаряды, ну, немцы ведь воевать-то умели, э, снаряды, так вот снаряд упал недалеко от меня, и мои солдаты бросились под стенку какого-то вот строения я не заметил даже что снаряд упал угу. понимаете на войне вот если ты командир ты занят задачей боевой. ну понятно что делать командовать куда что как вот ну а следующий снаряд упал так что меня радил угу. ну как будто чем-то обухом ударило по ноге, тут, тут, тут было, э, кости перебиты, э, mm -hmm. и уже стояло просто позже Гангрена началась. Mm -hmm. Это вот эвако-госпиталь, значит, я. Mm -hmm. Ну, такой этой. Э, там еще, там, около фронта. Вот там на соломе лежали. Мы и очень хорошо работали эти самые хирурги, но они работали, знаете, как мясники. Угу. Вот. Ну, мы не сказали, что, так сказать, гангрена началась. Так мне что сделали? Рану увеличили в шесть раз. О боже. Она была такая не очень большая, а тут вот так. Uh -huh. понимаете, разрезали ногу, располсовали, uh -huh. То есть развернули, для того, чтобы площадь была большая, раны. Uh -huh. И потом загипсовали. И поездом в Подмосковье, город Воскресенск, туда. Там я был около полугода. Потому что сделали одну рану, то была Рассечение, а это сделали из потом. Угу. То есть вырезали все, что-то вот это мясо угу. было вывернуто, значит, здесь. А когда вообще гиф сняли, так это был вся нога кусок мяса. Угу. Вся была, так сказать, ну, красная. Угу. Съедена была, там черви заводятся угу. специально. Делались. Черви съедали кухню. Так я к чему клоню? Потому что война требует еще большого внимания. Большого внимания. Потому что я, может, вам говорил, было столько у меня случаев, когда вот перед вот как раз наступлением, перед наступлением Второго Белорусского фронта, там получилось, что Черчилль стал просить Сталина, чтобы они были одни сроки, чтобы он, чтобы он раньше начал наступление. Угу. Потому что там... Ну, высадиться нужно было. Э, да там уже они высадились, но неудачно. А, неудачно и там было... Да, там немцы им дали. И надо было, чтобы они вернули оттуда чтобы... немцев, да. Да, забрали. короче, там Черчилль просил, и Сталин пошел на это дело. Угу. Сталин раньше, так сказать, Начал наступать без подготовки, естественно. Да, дело все в том, что подготовка-то какая-то была. Дело все в том, что, как вам сказать, Сталин для боевых действий, может, был и на месте где-то. Если был бы другой, не знаю. Ну, Жуков-то, конечно, это выше. Жуков, Жуков, Нам Зубов на занятии по мастерству актера он сказал. Мы спросили, там играл Дикий в пьесе, в пьесе это самый, где Сталин участвовал, незабываемый 19-й год Вишневского, угу. села до Вишневского. Спектакль был такой немножко помпезный. И немножко, так сказать, ну, как сказать, культ личности. Uh -huh. Вот. И, э, ну, Сталину мы долго ждали, что, какова судьба спектакля. Я там участвовал, давал реплики Сталину на сцене. Uh -huh. э, так сказать, пару реплик ему говорил, как солдат. Играл солдат uh -huh. на сцене Малого театра. Ну и... А потом думал, сказал, что вызвали, но Суслов объяснил, что Сталин в 19 году был моложе. А Дик играл в возрасте mm -hmm. ну, не менее 60 лет. Mm -hmm. Он уже был такой, и хотя ему там шинельку легкую там пошили, там mm -hmm. все это сделали, mm -hmm. и он выглядел достаточно хорошо. Но все-таки, видимо, Сталину мне все понравилось. Uh -huh. Ну, э -э, это стихотворение э -э, Сократ. Дело все в том, что, у меня, извините, дело все в том, что я, хотя был комсомольцем, и долгое время секретарем ответственным воинской части. В конце вот до старости лет я понял, что Октябрьская революция была не нужна. Mm -hmm. Значит, это был действительно переворот. Жертвы были столь велики. Тут надо было понимать, что диктатура пролетариата, которая... Записано и в коммунистическом манифесте Маркса и Энгельса. И потом эта фраза Пролетарии всех стран соединяйтесь. Она в до районных газет. Везде все это печаталось. Все я видел газеты. Это кошмар. Газеты читать невозможно. 70 лет печатали все это. Но пролетарии всех стран не стали соединяться почему-то. Mm -hmm. Не произошло то, на что рассчитывали. У Троцкого там была своя какая-то. Вот у Тамара констина там о Троцком есть. И сразу <с> его с Николаевым. Понимаете? И отсюда, отсюда, мысль о том, что... Мы плохо знаем историю, не умеем к ней готовиться и так далее, да, и так далее. Если раньше считалось, там, вот, там, первые эти древние люди, а потом кроманьольцы, там, понимаете, нашли, то, оказывается, нашли еще миллиард лет до этого. Миллиард, но миллион. Миллион, да. Нашли. Что-то там было уже, уже. Понимаете? Э, э, стихотворение Сократия там трижды у меня звучит. Зачем? Mm -hmm. Вот когда текст идет, две тысячи лет назад. Ну mm да. -hmm. Грохот, войны. И революций. Пауза. Угу. Зачем? Зачем мы это разрешили? То есть в статье идет от всего как бы человечества. Угу. Всей истории, так сказать, человека, где неспроста там есть тоже такие обобщения, что здесь мы родили, родились. Здесь мы умрем. умрем. под или днем. Я не знаю, мне во сне приснилось или где, я вдруг видел э, нашу планету в виде шара. Шар, ну он какой-то там немножко не совсем, так сказать, ровный где-то там. Вот. Но шар. А снимок сделан, как будто я в 300 километров нахожусь от этого шара и вижу свою планету. Снимок. Из космоса. Из космоса. Обыкновенное небесное тело. Мне сразу легче стало. То есть легче убирать. Некуда бежать-то. С Земли некуда бежать. Потому что у нас таких планет других не налажены отношения. Нету. А? Нет планет других. Уже все облезли. Да. Уже до Нептуна, до Плутона уже фотографируются поверхности все. Сегодня все известно о Солнечной системе. Но И... Перебраться человек не может туда? Не может. Не может. Сейчас единственная планета осталась, на которой есть предпосылки для возникновения жизни, это Венера. Ну, там, там если забросить в этот углекислый газ, который окружает планету, микробы, а туда уже наверняка забросили, потому что летали наши аппараты, то там ну, развернется их жизнь постепенно через какие-то 100 тысяч или миллион лет снова уже. У меня возникло. Ну, мы живем понятно в какое время, и ясное дело, что вот взгляд в корневую систему, а это и есть Сократ. Это да. очень нужно. Это нужно поставить акцент, откуда мы. Да, и, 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 и ограниченность. Мы в лучшем случае знаем дедов. Да. Может, прадеда кто-то знает. А дальше, а до этого? Пусто. Нет, сейчас я нахожусь отчасти в селе до 30-го года, до колхоза. Угу. То, что сделал Сталин в колхозе, и добился так таки я помню эти собрания я вместе с отцом священника выселили из его дома и послали там на этот самый меломор канал строить, он там погиб. А собрания были, там, сказать, зал был у священника в доме. И я приходил туда вместе с отцом. Мы слушали петербургских, ленинградских рабочих, пролетариев, так сказать. Вот. Диктатура пролетариата была. А что такое крестьянин? Написал такое замечательное стихотворение Маяковский о, о советском паспорте. А миллионы, десятки миллионов крестьян никто не имел паспорта. А в чем речь? Есть такой он капитан первого ранга, он как-то... Мне, э, вот когда я в ДОФе там был коллектив, он читал мне это стихотворение о советском паспорте. Он его читал иногда, так где-то в торжественные дни. А между тем, мне, из этого э, Маяковский должен быть только из этого застрелиться. Он написал и гордился советским паспортом, но у народа его мне не было. Миллионы населения, что такое? Мы запросим это отличие Пушкина от Маяковского, потому <с что что Пушкин писал об Александре Первом, это кошмар. Да, это ужас. Так вот, вы понимаете, что получается? Получается, что это были рабы. Да. Я помню, как с палкой ходила там женщина и стучала по по рамам чтобы на работу пора. Mm. По домам. И вообще коллективизация началась, когда стали отбирать и скотину, и там то-то, то-то. Э, нашли кулаков. Если бы знали, какие вещи они потом продавали, как бы, кулацкие, это ужас. Это заляпанные занавески какие-то, я помню, там на мосту продавали. Я потом разговаривал с хозяйкой этого, этого дома, трошины, их кулаками. В селе около 200 было дворов, ни одного кулака не было. Ни одного. А потом стали все кулаками? А, а потом стал процент определенный райком получал, нужно вот столько-то. И, и, и находили кулаков. Ага. Не было кулаков, совсем, совсем. Кулак это когда-то, ну, Батраков хотя бы имел. Ну да. Хочу, хочу, если кто-то на него работал, но ведь он работал своими Сам на руками. Себя. Со своими э, сыновьями. Это все сделано, если вы пошли в баню и посмотрели, я это помню, запомнил на всю жизнь. Ни одного не было мужика, чтобы у него не было вот здесь килы. Вываливалась внутренностью у него здесь, потому что труд непосильный, тяжелый, физический труд. Mm -hmm. так, что, так что, понимаете, э, Сократ, Сократ, тут вот есть в Сократе намек. Вот когда. Идет. Ну, вот э, в нем уже, видите, все, что вы сейчас сказали, просматривается. Просматривается. Да, да. да. Все просматривается. То есть как бы перспектива видна. Да. Из прошлого. Под барабаны шли. Да, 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 да. На смерть под барабаны жили. Угу. Мы жили только под барабаны, под инструкции, под это. Приезжали Приезжали, я месяц косил в пустошь, и один раз даже коса испортилась у бригадира, он ушел менять косу, я шел с вольной прокос, а с вольной прокоса за мной 20 человек, мужчин и женщин шли. Я в 16 лет первым шел на, на косьбы. Mm -hmm. Бригадир ушел, а я после него был косил. Я хорошо косил. Mm -hmm. Научился и мне нравилось. Это лучшие бедут моей жизни. Mm -hmm. Козьба. Пустошь. Я ну, закончилось тем, что я допился какой-то болотной воды, кипяченый там что-то такое. И у меня кровяной понос начался. И mm -hmm. Меня отправили на телеге в Косицкий, а потом в Лиград. А там Матрена Алексеевна, моя тетя, быстренько меня вылечила. За неделю. Mm -hmm. Она стала устраивать там всякие дела. И э, все, привела в порядок мое здоровье. Дело, дело, дело все в том, что, понимаете... громадное село, не было замков, все было открыто. Но никто не шел, не воровали. Ой, Николай Викторович, вы хотите, я вам скажу? 1995 год, я в Америке. Меня поселяет, ну, общественность с делегацией Украины, я приехал экологом изучать энергетику в Калифорнии. Меня поселяют в доме Беркли, это студенческий, университетский, научный центр под Сан-Франциско. В доме на горе, который стоит 11 миллионов. Хозяйка куда-то уехала, там примера у ее дочери, она в театре играла, оставила дом, и меня там поселили. Значит, я просыпаюсь, а утром надо ехать с делегацией, значит, выступать. А как мне этот дом закрыть? Я начинаю искать. Звоню Френу, который руководитель. Говорю, Френ, а где мне взять ключ, чтобы закрыть дом? А он мне спрашивает, а зачем? Я говорю, как зачем? 11 миллионов дом, никого нету в нем. Все открыто. Какая-то женщина пришла, сделала уборку, пока я там готовился к докладу. И ушла, слышите, все открыто. А он говорит, а зачем? Слушай, там вот, ну ладно, ты такой же принципиальный, но вот выйди там на улице, при входе стоит большой такой кувшин, под ним стоит ключ. Вот возьми, закрой, и положи обратно. Его туда. Дальше. Мы едем по Беркли. Едет рядом машина почтальона. Что вы думаете делает? Он проезжает мимо дома и вот пачку газет, свернутую, с целлофане, закрытую от дождя, потому что там немного дождей, он бросает на въезд машины. Водитель, когда заезжает, он из автомобиля нагинается, эту газету раз и взял, положил. Все, лежат на улице. А у меня газеты приходят, и там такая... Воруют.